Да. да, это старый. Да, это старое. Да, это бумажек и это старое. Да, это старое. Да, что-то. Да, это старое. Да, это старое. Да, это старое. и это старое. Да, это старое. Да, это это уже даже это это столько этих папок уже.

Нельзя компьютер нажимать. Ты секретарем тут, да? Ой! Там... Ой! Боже, так смешно. Ты что орёшь? Ты же Лэдди! иди, сейчас слепки тебе сделают. Сядь. Смотри, он говорит. Все уже, все. А. Ой, да. Скачет, да? А ну. А, да. Ну, Пока не немножко. Сейчас буду тебе делать клепки, чтобы ногами не дергала. Ты поняла меня? Да. Да, мама. Да, мама. Да. Да. Здравствуйте, приехали. Сейчас. Сейчас пойдешь, тебе снимут, и ты потом подписываешь. Люся, да. Люся, помнишь такую маленькую Люся? Лю, Люся. Так, давай, держать не надо. Ну, видишь, не больно делает дядя. Глюся. Держи, держи ножки, держи, не бойся. Держи, подержи вот. ты. Ладненько, давай ногу. Давай. Да, просто, просто, просто. Не, не, не. Она щекотная, она. Вот, не, не дергай, щекотно. Давай, Ладненько, давай. Давай. Держи. Ножку выровни. выровняй. Выровняй ножку, уравняй.

Спасибо. Папа, Лю, да. смеется. Да. Люся смеется. Сядь ровно люся да, да. это что столько идет на один на два спле да. ничего где-то сделать угу. это мало еще сколько ж тогда на взрослую идет на видео снимаете все это не вас это мы ее Всё, оно не выходит никуда, там и только вот Это для себя. Обычный вазелин. Ой, смотри, как тебе красят. Mm -hmm. Это вазелин, знаешь для чего? Чтобы гипс нам не пролипнул. Вот mm -hmm. Это обычный медицинский вазелин. Просто гипс имеет свойство приставать, а тебе так, чтобы ножки вытереть, и все. Вы даже в кадр не попадаете, она только, мы, ее только. Тебе нравится, да? Ой, папа. Вода, да, папа тогда... Да, папа. Сиди теперь, не дергайся. сиди чуть-чуть там. Я с тобой не пережил, сейчас нагреется. Тихо, не, не дергайся, Надя. Это знаете, как бывает ребенок спокойно сидит, а бывает дети ну, невозможно снять. Он начинает ногами тут такое творить. Не, ну, она у нас... Папа под... с мамой да, приходят. Да, да, да. Говорю, да. Я говорю, держите, потому что она не будет, честно говоря. Не, она у нас послушная. Она будет держать ногу, она хочет, чтобы у нее ноги были, как у Веди, да, Надя? Да. Ровненько, не шевели, шевели пальчиком. Пальчик. Носочки, хочешь вот такие? Больше свод, почему свод? Потому что любое изделие делается по своду. То есть захват, захват ахилла, а. а пальцы уже до... Тихо, до, не дёргайся. Он сейчас будет греться, уже тёпленько будет. Он сейчас застынет. Жень. Пальцы потом наращиваются, а вот самое главное здесь свод. Да, мы можем не Я всегда больше. Правильно, не А потом на коррекции будет уже, когда примерять будете, вам еще будет обрезать их, очерчивать. Да. Да. Да, да, да. Пальчики. Не, не крути пальчиками. Сейчас он будет греться и будет тепло. Поняла? Она у нас хорошая, она когда хочет, она будет слушать, а когда не хочет, но она знает, что ей доктор сказал сидеть, да, Нана? Да. Молодец. Ну, Сил, да. дали ослика мама да. сбоку, все нормально. Да. Смеется, смеется. Ну, на садике говорят, она ингаляции и все делает, она на мас... тебе же массаж делали, да? Расскажи доктору тоже, да? Не, я ничего не делаю. Ну, все. Ножки помоем сейчас, выпьем, <кос> Ничего страшного, тупо, когда детям уже ортезы, то до нижнего белья, понимаете? Ну, И да. когда маленькие маленькие, а бывают взрослые люди, ну, там уже проблемка. Ложим все под ножку. Да, это тяжкий труд такое ну, вылепить. Вы видели, сколько у нас моделей. уже работы. Все залить надо, обработать топ модель. да. Топ, -топ, топ модель. <связывая> не, ну это короткая. тут сюда, не есть проблемная. проблемная да. когда протезы вот делают, там шины делают. из гинеколог. колени. а это вот то, что мы видели, как-то на одном мальчике, что он ходил с ним. вот, и то проблема, когда с коленями их выводят в правильную плоскость. помнишь в санатории мы были, мальчик ходил с ним. Я боялась, вот это, думала, что ей такие на ноги, думала, вот. как бы Ну, как, бы, как бы сделаем, ну, не могу сказать, что у нее слабе сильно. Это мы ей пальцы повыравнивали. У нас, видите, вообще они были аж туда. Я понял, было, да, у нас такое? Да, ей, видимо... Ну, вообще тут раз, знаете, это как принудительное будет исправление. И пальцы будут равняться. Она будет, да, чуть загнута. она их просто не выведет. Да, да, да. Да. А то это мы повыравнивали. Мы с мужем как сняли ей носки, когда привезли. Мы чуть не упали. Пальцы аж туда стояли в сторону, вот как обувь. Боже мой. И быстро к ортопеду, она говорит, видно обувь. Тихо, не дергай ножкой. О, тихо. Это есть твоя ножка. Смотрите. Видишь, ножка какая. Надя, вторую смотри. Дверь. Надя, вот, вот. Вот это тут твоя ножка. Это флоды. Делаются метки здесь с обоих сторон. Обозначение пятки. Загоняем слод вот И вторую, да. И старую, и дай. Это есть твоя ножка. Сейчас пробую больше. да. разные бинты. Из Держи ногу. Есть бинты эластичные, Это особенно идет для протезирования. Это идет для протезирования. Все, пускай ножку молодец. Вот так. Все, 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 где ничего не делать. Это обычные бинты, а есть бинты эластичные. Он тянется. Uh -huh. То есть берешь, он играет. Это чтобы как тянуть ногу. <сёк> <сёк> Пальцы у нас как-то наращиваются все. Ну, видите, человек ходит в протез. Видели? Видили? Тихо, не дергай нет. пальчиками. Они идут на поверхню. <режим> все хорошо. Ну, они сразу становятся и идут на протезе <при успешным> или еще надо учиться? Ну, скажем, как молодой, то буквально... Полчаса, час показывает, как ходить. Надо восстанавливать протез в правильном направлении. Выводят стопу, как надо. Скажем так, э, не-не-не, ножка не, не крути. Большое желание пациента, и он пройдет. А -а -а. а когда приходит человек, он мне сразу говорит, ну, я не, не, не хожу. Мне даже не интересно с ним общаться. Ну у вас желание, ничего не ну, сказать. Да. Насильно вас никто не заставит. У вас заверну одно. Идти домой. Держись, держись, и все. духом падает. А вот молодые. Они же понимаете, когда ходят на протезе. Не, не дергай делают, пальчики. Пожалуйста. Когда человек активен, они ходят на протезе на первом где-то до полугода. У них формируется культя, она меньше становится. Он делается другой процесс. кто очень активен, у них очень быстро эта масса сохраняется. сгоняется. Mm -hmm. вот, примеру, вот он парень сидит, у него короткий захват культи. То mm -hmm. нет за что взяться. Mm -hmm. Вот. Ну, при его активности он за месяц это все может скинуть. Ну, мышечную массу, ну, и там еще и контрактура есть, когда нога не сгибается. Mm -hmm. То есть сидит постоянно, связки стягиваются. Вот. То есть есть такая еще проблема. Скажем, молодые люди все ходят. У нас паралимпийцы есть. Вот на них вообще пример показывать надо, как они ходят. Не скажешь, что на протезе ходит какой штанах. Ну, понятно. Понимаете? Без палок, без ничего ходится. У меня был дедушка, 82, 53 три года. Он, он нам хотел показать, что он сильный там, но вы для себя стараетесь. А, а потом э, встретили, а ему вторую новую. Ну сахар, сахар, ну, сахар, да. сахар самый пр это у нас сахар, все. А тарасский россий. Вот этот трамброс, который за купорки идут. Нет, Не, мы тоже стараемся ей все, и все делать. Для того, чтобы не упустить. Вот сейчас даже Аня сказала, что говорит, ее с нее лепить можно сейчас, а потом сложнее. Правильно. правильно. Почему дети как пластилин, они сейчас растут. И вот как мы делаем изделия, которые не, не, не Вот она стоит, а изделие вот так есть ей выводят в правильном направлении. Ну да.